Ну вот приехали на следующий день. Как видите, уровень не упал в бачке антифриза. Как мы заливали, так остался. То есть все четко, все нормально. А что я приехал в гараж? Вчера выкинул видос, ну и объяву выкинул. Короче, нашел новый хозяин моего старого стартера. И еще у меня вот такой маховичок был. К сожалению, по ошибке купил, а он мне не нужен. Завтра он поедет в город Стерлитамак. Вот такой вот маховик облегченный. Машинка перевернута, но не суть важно. Облегчен он таким вот макаром. Маховик ВАЗ-2110 с венцом от классики. Вот парню, короче, отправлю завтра в Стерлитамак. Стартер в новой коробочке. Поедет тоже в Стерлитамак. Там парень собирает жигу на шестнаре. Будет трудиться правдой и верой. Так что все как положено. Вот так как-то. Ладно. Короче, сегодня мне токарь изготовил такую вещь. Рецентрик, что ли, называется. Ну, не буду прям точно говорить, потому что могу ошибиться. Смысл в чем заключается? Сюда подается масло, когда это у меня было. Здесь у меня была 8 отверстие. Теперь здесь 2 просверлена с этой стороны, а с этой стороны просверлена 1,5. И это в турбину. Все это делано для того, чтобы у меня масло не гнало выхлоп. Если вот так не сделать, 100% будет гнать выхлоп. Сейчас, конечно, не буду, но чуть позже, в следующий раз приеду, через все это установлю, то есть через функу, все как было, закручу. Сейчас пока просто наживлю, чтобы не мешалось мне, не потерять, как говорится. И грязь, чтобы не попала. Вот так вот хреново левой рукой работать. Нихуя себе. Понаехало здесь людей. Всем привет. Приехал накануне, короче, в гараж включить отопуху. На улице 20 с лишним градусов мороза, утром вообще 26 было. Сейчас приехал в гараж. В гараже у меня, сейчас скажу сколько, минус 9. Минус 9 градусов. Будем включать. Вода замерзла. То есть здесь дубак. Дубак. Короче, включаем адентен. Насос. И систему ниппель. Все, закрутила. И пошли следом сразу закрывать 4-ю батарею. Опа! Закрыл вентиль на 4-ю батарею. Вот этот. Теперь оставляем и поехали. Завтра приедем к Арчи строительством заниматься. Короче, строительством. Ну что, настал следующий день. Приехал я.
Прошло чуть меньше суток, как я включил отопление. У меня здесь 8 градусов внизу, 10 градусов наверху. Сейчас будем датчики подключать. Короче, под датчиком. Был стандартный приобретен датчик пикаровский для давления масла. И тут недавно Рома мне подогнал датчик Апекси. Ну, Китай, скорее всего, не оригинал. Давление масла. Будем сейчас его ставить. И проверить. Такой вот Рома подогнал мне датчик Апекси. И у меня есть буста, который я с GS заказывал. Дефи. Сейчас, я думаю, оба мы подцепим их. Попробуем протестировать Апекси. Ну и буст чуть-чуть подуем с компрессора. Посмотрим, что-нибудь надувается, туда не надувается. Ставим, поехали. Снял я панель за пару минут. Благо она снимается здесь махом. Сделал я для того, чтобы было удобно производить монтаж проводки, всего того, что буду ставить. Ну и печку будем. Кстати, ребята, насчет печки. Кто любит бить кувалдой по моторному щиту? Смотрите, раз результат. И я вам уверен сказать, что она не только в этом месте лопнула. Потом печку скину, покажу. Если сегодня успею по времени. То есть, ребята, печку бить это точно не вариант. По моторному щиту. Разваливается она. Может и работает как-то потом. Но я думаю, херово. И сразу в комментах пишем, нужна ли на Корче печка. Показывает единицу. 1-0. Вот, нормально показывает. Ну, 1-0, чуть-чуть побольше. Упало, да? Угу. 1-0. Прикрутили. Все, шланг зацепили. С подачей разобрались. По поводу давления масла. Купила новый датчик. Давление классический. Все подсоединил, подставил. Здесь, кстати, через тройник подсоединил датчик давления турбины. Вот он, Дефи. Все подцепил. Теперь самый интересный момент. Вот два будильника установила так на подвесух. Смотрите, нету напруги, он у меня десятку показывает давление масла. Что-то с ним не так. Уже перепроверил 10 раз. Все, короче, все правильно подсоединил. Смотрите, включаем. Сейчас на нем акцентируемся. Включаем. То есть он двигаться начинает, все как положено. Все, повис. Сейчас еще раз пробуем. Только с датчиком давления буста. Все, работает буст. Это, блядь, висит на десятке. Может, кто ставил Апекс? Китайский, конечно, наверное, Апекс. Орех вилки. Почему такая фигня? Почему 10 показывает? Все подсоединил правильно. Может, с самим прибором проблема? Тот прибор Дефи показывает по нулям, все четко. Очень проблем с ним. Так вот. Так, подключил датчик температуры. Вот датчик нагрел. Прибор сам показывает. Так вот остывает. Ну все, на этом сегодня завершили. Подключили 3 датчика. С проводкой чуть позанимались. Хорош на сегодня. Вот, конечно, расстроился, что с датчиком давления масла. Что-то какая-то ерунда. Ну ладно, будем разбираться. Я думаю, все решится.